Сразу для нескольких рыбаков отдых на охраняемой территории в Терском районе закончился административными протоколами и штрафами. Туристы попались на глаза участникам межведомственных операций «Костер» и «Путина». На территорию государственного рыбохозяйственного заказника «Варазукский» участники рейда прибыли из Мурманска, Лавозера и Кандалакши. Проверка проводилась на плавательных средствах с верховья реки Инда до самого устья в Варазуге, по путям нереста и местам обитания атлантического лосося. Основной задачей заключается выявление нарушений в сфере рыболовства. В ходе рейдов проверяются лагеря, законные и зарегистрированные на данной реке, а также граждане, которые осуществляют лов водных биоресурсов. В результате проверки возбудили 26 дел об административных правонарушениях в сфере охраны окружающей среды. Из них 13 нарушений правил рыболовства, 2 факта самовольного использования лесных участков с целью размещения на них лагерей, 5 нарушений правил пожарной безопасности и столько же режима пребывания на особо охраняемых природных территориях. Участники рейдов выявили и 1 факт нарушения правил охоты. Вы знаете, на будущее, нахождение в охотугодиях с оружием приравнивается к охоте? Вы это знаете? Нет. Стоит отметить, что в первом полугодии 2017 года в сфере охраны водных ресурсов было выявлено 646 административных правонарушений, возбуждено 31 уголовное дело, изъято 768 орудий лова, свыше 60 транспортных средств и 15 лодок с моторами.